Будем играть в Fish Feeding Girl. И да, блин, реклама. Так, пожалуйста, сразу заключаем интернет. Так, ладно. И, кстати, наверное, многие, которых я не снимаю, они чаще всего не интересны. Ну, если вам, например, типа, за кого я хочу поиграть, напишите в комментах. Я вам не разрешаю. И, кстати, спасибо за 10 подписчиков. И на самом популярном моем видео уже 603 просмотра. Это шок. Я просто в шоке. Ладно, начинаем. Как думаете, за кого будем играть? Ну что, не угадайте. Вот. Вот во что мы поиграли. Ну, по количеству денег вы, наверное, знаете, кто это. Вот. Нарывал. Я пробую разорвать мегалодона. Ну, носом. Чик, и все. Нокаут хочу положить. Хочу кого-то кольнуть. Кольнуть хочу к тебя. Кольнуть, кольнуть. Какой я неповоротливый. А кольну тогда тебя. На тебе. Все, отваливаем. Кольнул кого-то. Я нарвал. Хитренький какой. Так кажется, типа добренький, на самом деле. Я злой капец. Вот сзади напасть? На, короче, получается. Ай! Уйди. Тут мясо есть, поэтому сваливаем. Она отвлеклась на других рыб. Если эти рыбы не приплыли, спасибо рыбам. Я сейчас поблагодарил. Нормально поблагодарил. А вы тут припёр. Я вас благодарю. Ладно, как хочешь. Спасибо тогда. Что я покушаю. Где белуги? Я хочу съесть. Капец, он такой улыбается так вот. И... Хотя он опасный очень. Уходи отсюда. Сейчас кольну тебя. На. Я подколю тебя. Понял? Подколю. Подколоть можно, а колоть не надо меня. Подколоть можно, а колоть нельзя. Ну, подколоть типа прикол сделать. Смотри, ты это... Белухи. И сейчас мы будем их есть. Сейчас будет. Контент 18+. Кусь тебя. О, меня нокаутировали, походу, тоже. Сюда иди, сюда иди. Чё? Кого тут драться хотела? Что? Ты ничтожество. Ты чё со мной? Ты кусаешься? Что-то невиданное. Чё, пингвин плавает? Как съесть тут белую? А, все, наконец. Дай, ломаем. О, нифига. Засасываемся. Всех проглот. Да вы что, офигели тут вообще, что ли? Тут всех... Что это за нокаут? Ты видишь, как урона полилось? Это yes. Вы видели, наверное. Значит, какая-то мясорубка началась. Ну чё это все, это конец. Ну все, конец. Вкусно. Так, все. У нас есть, может уже пойти на капку. Я пингвина проглотил. Извини, ты я не хотел. Точнее, не хотел. Ну, как бы и хотел, наверное. Потому что халявный опыт все любят. Ну, в разных играх, типа фэнтези, что-то такое. И нет, наверное, вы сейчас думаете, я сейчас воткну сюда рекламу, типа Lost Ark. Но нет. Че, дышать хочу? Да, дышать хочу. В этой... У меня на канале не будет рекламы, пока мне ее не предложат. А мне ее никто не предложил, потому что я не популярный. Хотя про 600 просмотров я так бы не сказала. Чё? И вот эта малявка меня ударила? Стрелка за школой, давай. Никто победил на стрелке. Я победил? Не, она. Так, короче, кто со мной еще на стрелку? Так, ты на стрелку. Все. На стрелке победил
снова я. Чисто. А вот эти вот рыбы маленькие, они так могут разжраться, что потом меня проглотят. Я просто за кадром один раз, когда играл, типа, я кашалота проглатывал, потому что хавку быстро находил и ел ее. Я там кашалота проглатывал постоянно. Я там не голодал, но мог проглотить. Пусть тебя сейчас будет. А вон касатки, которые меня когда-то обижали. Так, отмотайте, чтобы вспомнить, как они меня обижали. А я хотел их подкольнуть. Легонечко. Давай. О, подколю тебя. Вот тебе подкольчик. Что, больно? Я думаю, да. Как же вкусно. Какой-то Что ты, На тебе своим носом. Своему лбу, на. Блин. Я чисто как истребитель. На таран. Не попал. Идем на таран. Состыковка. Что мы состыковались? Состыковка прошла успешно. Что? Сюда идем, сюда. Летим! Направо! Опа! Я их на пару ударов выношу. Мне кажется, скоро уже на кашалота можно будет идти. Ну, только сзади, если напасть. Сейчас. На тебе. Ой, больно в ноге. Чё, это что, меня укусить хотел в конце? Что, ну, кусай. Не кусай, потому что она умерла. Где кашалот? Ну, на кашалот, мне кажется. Мясо! Мясо! Грин побежал. Тут, бедный. Пусть не тырит у меня. Подышать можно? Пусть тебе. О, Белуга, привет. Белуга, ты куда? Эй, Белуга, на чапалах. Шапалах. Ну что, классно тебе? Биг Мак, Биг Стейси. Спасибо, съел колу. Бургер Кинг. Говно. Бургер Кинг? Не говно. Уберите. Смотрите, это же кусатка, которую я успешно сожру. Тебе повезло. А, тебе лишь бы поесть, да? Ну это тебя рано себя погубила. Ты, блин, проглочилась всех. Засасываем. Быстрее, быстрее, пока эти маленькие рыбки не разжирались. Вон, уже нажирались там всякое. Трибутени нафиг. Видите, опасно. Где этот? А вот и кит-кашалот. Только начался. Подкольну его. Прикольчик маленький, да? Мы подкольнули. Ну, тебе что, кашалот ты контузил, я смотрю, да? Кашалот контузил. Вот именно. Вкусь его. Все, вкусил его. Я молодец. Еще раз вкусь. Ну что, нападать на меня. Ты нападать на меня? Нет, я на тебя нападать. Ты попутал. Не ты на меня, а я на тебя. Ты понял? Плохой мальчик. Плохой, очень плохой. Теперь ты понял свою ошибку? Я вообще-то должен тебя побежать. Ты меня кусать не должен. Понял, кошелетик? Наверное, понял. И он исправится. Говорю сразу. Потом быстро. Что такое бронированный? Че, лоб у тебя какой-то? Сейчас в лоб попробую, в дырку. Опа! Сразу в дырку засуну свой нос. Все, засасывай это все. Все, лапы давайте. Засасываем все это. Где тут еще мясо? Нет! Нет. Пошел отсюда, пошел. Да блин, ты меня кусать не должен.
Ты меня вообще кусать не должен. Ты это понял? Ты вообще это понимаешь, что ты кусать не должен меня? Я ему все сожрал там. Все мясо, конечно. Вот оно все мясо мое. Дорогое мясо. Которое я все сожру. Угу. И что ты мне теперь сделаешь? Я как бы вообще мучник, как бы. Я тебя с одного укуса могу. Ладно, не с одного, но я все равно сильный. Столько мяса тут, наверное, все жрутся. А, кислород! Как не вовремя, как не вовремя. Ну, кислород, ну мне капец сейчас будет. Дыши! Глубокий вдох и выдох. Вдох, выдох, вдох. Глубокий вдох и сваливаем. Это было опасно. Покусает кашалот меня. Уж какой? Еще за мной преследует. Не иди от меня, кашалот. Ты мне ничего не сделаешь все равно. Я слишком мощный. А вот сзади на него напасть, как крыса. Да и какая можно. 100 можно. Сейчас нападем на него. Сзади. Я еще пару ударов могу выдержать. Там. На тебе. Кашалотик-то не ожидал такого, да? Поворота событий. Он думал, что он доминирует тут. Нет, я теперь доминирую. Такая эра, что я доминирую. Понял, кашалот? Ты тут не главный. Главный тут я. А, и тут рыба огромная разжиралась. Оф. Она сейчас тут все сожрет. Рыба. Сюда иди, рыба. Пошел отсюда. Кашалот больной нафиг. Больной на кого-то кашалот какой-то. Ну ладно, жираем тогда вот это все запасы. Это ты в прошлом, говорю сразу, поэтому будь аккуратнее со мной. Потому что я могу напасть неожиданно. Сзади и сожрать тебя. У кого теперь урон больше? У меня или у тебя? Тоже не знаю. Кто-то у нас отгреб только что. Че? Ты че? Ты куда пошел? Мы еще с тобой не договорили. Ты мне косарь вернешь? Говорит, что вернет. Ну ладно. Так, О, как лагает, столько мяса, потому что. Соси это мясо все. Кто меня укусил? Кашалот, ты тут не в тему. Понимаешь это? Блин. Не полетели. Так, ладно, раз у нас не получится за этого поиграть, как будем. О, за Dunglesta я может попробовать. Или за касатку. Я вроде уже касаткой играл или нет, не знаю, кстати. Я не помню. За Dunglesta я попробую, пофиг. Я знаю, я проиграю, но ладно. Почему нельзя прочувствовать хотя бы один раз? Не доминация, а что-то другое. Унижение какое-то. Потому что я всех почему-то ем постоянно. Я должен тоже помирать. Хотя за всю эту игру, историю, как я играю, я много раз детался. И до того, как я начал снимать видео. Рип. Хэштег рип. Руслан в комментах. Ладно, не надо так писать ничего. Сейчас мама доглянет. Пороже даст. Там тигровые акулы. Они кого-то жрут. Каких-то маленьких моллюсков. Ну, они маленькие моллюски. Теперь. Теперь они маленькие моллюски, которых я буду щелкать как орешки. Вкус тебя. А ну что? Бронированный лоб у меня. И что? И что? Ес, победа за мной. Dunglesta и победи. Ты чё? Ты чё, попутала? Ты чё, попутала? Так, вынести надо. Помойку. Помойку тебе сейчас запихну. Такая плохая акула какая-то попалась. Нет, ты добыча, а не я. И чё это, ты не понимаешь? Ты добыча. А, походу я добыча. Ну классно. Ладно, догонище. Что хп уже мало мне. Где эта тигровая?
Сюда ем ее и стану сильным. Или просто умру. Как повезет. Так, доедаем вот это вот остатки. Так, все, съедаем этот. Так, все. Буду мне банан достать в карман и застрелить эту акулу. Да, иди, я сейчас достану. Банан достану из кармана. Ты чё? Сейчас это моя добыча. А ты... А, блин, зря. Да иди тогда. Свались пока. Лучше беги пока что. Все, подкусились мы. Все идет. Сюда идем. Ты чё такой? Ты чё? Ты кого? Ты маленьких обижаешь, да? Маленьких обижаем, да? Хотя она тоже маленькая. Это совсем другая история. Мы потихоньку едим ее. Не спеша и спокойно поедаем. Куда ты сваливаешь? У меня пузиком не чешется. А у меня во рту просто какая-то фигня была. Ну что, и кого ты хотела укусить? Они-то на меня жрют. Очень весело. Мне кажется, я уже скоро и большую акулу. Я имею в виду мегалодона. Большая акула, мегалодон. Логично, что она большая. Что он большой. Он с мужского пола. Или вы что-то скрываете от меня? Не понял. Так. Мы конфискуем у вас жизнь. Извините, конечно. Но мы конфискуем у вас это. Конфискуем у вас жизнь, конечно, извините, но конфискуем. Это по закону так. Кусить хочет. Или мяч какая-то. Она драться мне хочет или что она хочет? Или она леща хочет схватить? Но если хочешь леща, не лови леща. Поймал леща? Так, где там еще одна? Сейчас. Как же вкусно. А, тут еще у меня диетический, тут еще морская звезда есть. У меня диета, я ем морские звезды только. Я поеду, наверное, в Антарктиду потом и буду там апаться. И буду драться с ним. 1 на 1. Я вижу тебя, пупсик. Ой, блин, что-то не туда понесло. Сейчас вообще в комменты напишут, что это было. Хотя я отключу, чтобы мне там не булили за вот это вот слово. Теперь стали, походу, надо на диету другую переходить. На белых акул. Где белая акула? Я сейчас на нее откушу. За бочок кушу эту белую акулу. 10-й левел. Я в 2 раза почти хп. Больше даже, чем 2 раза. хп поднял. Это тигровая там. Ну ладно. Да. Даже не прячься. О, это же морской скорпион, который сейчас умрет. Вы умерли. You died. Где же все? О, вижу китовую. И вижу мегалодона. Лучше к китовой пойти, чем к мегалодону. А мегалодон уже, походу, на меня целится. Я там в пошел. И это хорошо. Потому что он мне за пару секунд вынесет. А я как бы дунглястый. Покусанный. Это шрам, когда я с тигровой акулой сражаюсь. Ну, помните, когда у меня 2 хп осталось, она меня чуть не съела, когда сзади напала.
Потому что сзади у меня нет защиты. Только спереди такие бампери. Как танк еду. Сзади нет, а спереди есть защита. Что, поедаем ее. Она... Это китовая акула. Она... Кусает. Ну, зря кусаешься. Наконец-то ты раскусилась. Не глотай, не глотай, не глотай. Не глотай, сказал. Это для меня. Для тебя нет. Сюда иди, раз ты хотела откусить. И видишь, она разбухала как будто. Посмотрите на повторе, кусала она или нет. Ела эту еду. Это ребро моя нафиг. Что такая быстрая? Все, идем на обрез. Тут. Обрезаем их. Все, открыть рот. На обрез. Пошли. Yes! Контакт! Контакт есть. Последнее все. Вы миниган достать. Откуда миниган расстрелять этого чертова мегалодона или кшиота, да? Вон там китовая акула бежит куда-то. А вон касатки. Пойдем касаток есть. Если ты ничего не скажешь, значит пойдем касаток есть. И китовку. Ты ничего не сказал. Значит, все, идем их есть. Ну почему-то. Вот тогда тебя смотрю. А бусик. Сразу съедаем его за один укус. Классно. Так ты этот не наглейся. Ты мне, получается, будешь долгу иначе. Сюда иди, сюда, сказал, сюда иди. Что-то какая-то опупевшая. Ты кто разрешал жить? Я только могу разрешать. Ну и мегалодон не кашалот, только мы можем. Ну иногда касатки, но это редко. Да чаще всего Антарктиде самые опасные. Вот, касатки, они такие миленькие, ну полпальца могут откусить. Хотя вариант, если он и сожрать может. Тут еще, кстати, тут вроде дельфин должен быть. Хотя тут вроде нет дельфина. Хотя они должны быть в оригинальном. Итак, почему я играю в копию? У меня компания. Извините. Я в копию играю. Но мне кажется, это даже лучше. Кстати, игра китайская. Вот тут еще английский есть. Вон там касаточка. Что за рыба меня маленькая укусила? Вот он какой-то челик. Меня нокаутировали, я заорал. Упи. Все, дэд чел. Касатка равно 1 миллион. Сколько касаток на карте? Довольно много. Иди сюда. Иди сюда, ути-пути, какая миленькая касаточка. Ах ты, падала. Вот это, конечно, накрутировал. Че? Куда мы лезем? Куда мы лезем? Куда мы? Он меня за лоб хочет укусить. Даблкил. Триблкил сейчас будет. Триблкил. Так, триблкил у нас уже.
4 уже. Нет, так активный. Мультикил. А, у нас был мульти, сейчас не знаю какой. 5 кил. Ультра кил. Чё меня жрет? А! Да, я. Ты, мне кажется, что-то попутала. Акулка. А нифига себе толстенько. Ты чё за Конор Макгрегор нафиг? Маленькая, да удаленькая. Вы видели, сколько мне опыта нафиг? Да, иди. Я хочу тебя поиметь. Там какие-то разборки. Такой ленчик. Рыбка. Чисто без разбора фигачу все. Так, косаточка. Все, косаточка тоже наши какие-то. У меня какая-то маленькая рыбка. Все, это какие-то золотые рыбки. Это морской окунь. Ой, я чувствую какой-то китовый акул, который кусают маленькие, как его? Короче, какие-то паразиты кусают. Я себя таким чувствую. Стали, уйдите от меня. У меня терпение не бесконечное. Он нифига страшный изнутри. Так, что я посмотрю. Я сейчас наизнанку вывернусь, чтобы посмотреть на это. Давай, пусть наизнанку. Наизнанку давай. Все, ладно. Это запретит, наверное. Капец, я здоровый. Здорово, бандит. Капканчик. Так, где же кочелет? Кочелета скоро по попке надо побить. Скоро надо к нему прийти и сказать, я теперь тут король. И короче, подробностей не надо. Вот видите, какой я страшный. Так-то я не такой страшный, а прям... Фу, блин, нет. За ВДВ. Ой, извините. Это... Ах, ты такой... Ты меня укусил. Ну все, раз укусил. Кусаются они. Офигеть, они борзые. Не подходи ко мне вообще, я злой. Ты мне не нравишься. Не, прикольно так дэмэджа наносит. Прям точно. Я тобой когда-то был. Ну нифига, здоровый стал. Мне кажется, уже скоро надо драться с ним. Но мне кажется, я проиграл, у них ХП слишком мало еще. Ну хотя 4 да? Какой у меня еще урон сейчас, я не помню. На максимальном разгоне. У него, я знаю, где-то почти 3000. Почти. Почти 3000 у него. 3000 хп у него. Я ударяю почти на 1000. Включаем Стонкса. Где-то 5 ударов. Ну, потому что у меня же один удар такой мощный. Потом уже на снижение идет. Ну, вы, наверное, знаете, да? Как работает джунглистей. Но если не знаете, к другим ютуберам закажите. Типа там. Я что, я сейчас не рекламирую Илюши, там что-то такое. Просто по опыту. Я ничего не рекламирую. Я не рекламирую ничего. Я не продался. Я только для вас стараюсь.
кошелёта. Время ему кусать по попке. Давай, столкновение лобовое. В смысле не лобовое? Давай, кусаем его. Чё? Ты чё? Нет, он не так быстро сдувается. Все, вынес кошелёта. На египтянских вынес кошелотик. О, сколько мяса. Это чисто белиссимо. Где кошелек? Ладно, пусть так. Кто со мной теперь лобовуху будет выходить? Давай, кошот, лобовуха, идем. Давай. Пум! Чё? Пум! Пум! А, вот это уже был серьезный удар. У меня, походу, броня иногда пробивается, и тогда вообще много урона. Все равно не стоит рисковать. Ну, хотя более-менее честно, да. Тут спирт на весь мир какой-то. Главное, чтобы меня не кусил за попку. Тогда вообще будет фиаско для меня. Ну, потому что вы знаете, типа. Если когда меня за попку кусают, у меня там нет брони, вообще не капец. Чисто сыпется экспа. Так, где кошелек? Кошелек, я хочу с тобой подраться. Давай 1 на 1, кошек. Кашик, давай 1 на 1. Я тебя вынесу. На. Первый удар, ты второй. Бей. Открывай рот. Открывай рот. Он не хотел. Я его просил. Причем вежливо, почти вежливо. Ролик уже вообще длинный. Мне кажется, вряд ли кто-то его смотреть. Уже полчаса прошло. Но пока не сильно голоден, я не угомонюсь. Это что тут за чисто подтасовка? А мне 1000 хп снял. Я ему вообще вынес. Что за потасовка у нас такая? Сюда нет? Зудову! Кусь тебе. Че, весело? А мне да. Так, все, я готов сражаться со всеми. Перейдем в бой. Это вертолет. Это геликоптер, а я ведь... Давай, лобовуха. Есть пробитие по мне. Я кусаю. Танк уничтожен. Есть пробитие. Ты че, куда подходишь? Ты вообще... Ран, ты попутал как бы. Не забывай ты это. Ладно, все, это теперь будет мой друг. Ты же будешь моим другом. Ну, я его чисто добровольно. Ну вот, все, он мой друг. И я его не заставляю. Вообще нет. Вообще никак. Так, где мегалодон? Я готов его есть и на этом заканчиваю. Уже видео, блин, мне кажется, уже никто не будет смотреть его. Потому что уже час прошел. И хпейку у меня много, это долларов. Ой, извините. Вот огурцов есть. Так, где оно? Мегалодончик. Не заставляй. Походу он понял, о чем я говорю. Такой сразу сваливает. Он понял, о чем идет речь.